Продолжение, друзья мои, Nissan Fire Lady. Хочу обратить ваше внимание на вопросы электрики. Посмотрите, фишки практически все отключены, часть фишек оборваны, просто оторваны. Да, Алексей, посмотри, здесь вообще вот ничего нету. Ну, это же вообще, это же нужно все прозванивать, подключать. А стартер, погляди, как подключен. То есть он по дороге у человека бы просто отвалился и все. Вот видишь. Ну что, наш сервис занимается вопросами электрики профессионально. Рекомендую. Мытищи, Троицкая, 11. Приезжайте. Предварительная запись по телефону. Телефон в титрах. Удачи на дорогах.